Добрый день, вы на канале Товары из Поднебесной, Алиэкспресс, Китай. И сегодня мы будем вскрывать очередную нашу посылочку. Ну и предположительно это ножи-кредитки, которые мы успешно заказали по акции за 2,97 5 штучек. Так, и посылочка к нам шла с 29 числа мы ее 29 марта мы ее оформили, и 20 февраля, 20 апреля, извиняюсь, они к нам пришли. То есть вот наши кредиточки. Раз, два, три, четыре, пять. Ну и соответственно вскроем, посмотрим. Так, так, так. Целлофанчик, плотно так заклеен, опечатан. Давно хотел себе такой ножик положить в кошелек. Очень удобная, надеюсь, штучка. Так, есть такой вот предохранитель. Проворачиваем. Так, и достаем, соответственно, ножик. Изгибаем. Так, так. Каким образом дальше? Оп. Ага, вот. Есть специальные защелочки. Тут еще даже маркировочка какая-то, фирма. Все аккуратненько. Вот так она выглядит. Защелочкой. И вот таким вот образом складывается. Сначала маленькая, потом побольше. Ну и соответственно попробуем сейчас чего-то отрезать. Ну, острый, бумагу режет хорошо. Оставайтесь на моем канале, подписывайтесь, ставьте лайки. В дальнейшем будет еще много чего интересного и полезного. Всего хорошего, до свидания.